Всем привет! С вами Влад, э, и это Майнкрафт. Я сейчас играю на сервере Майнкрафта. Э, э, если скачать, то у вас появится моды. Э, и это мой дом. Я живу в Сашевой 112. Саша, і він живе з моєю сестрою вікою. І, коротше, вони тут їхній магазин, сестра у мене ще да. Бра! Ладно, попіх. І Настя моя сестра ще брат один не приїхав. Ну що ж, пошли вканути. Я вам покажу його От мій третій етаж, а це їхній вам. короче. О, вот так вот. может у меня сутки? Бача Это, это все, честно это было. Вика у нас на из Саши. Саша, Саша дал до 10 миллиардов. А мне не Это капец. Вика крутиша, за нами. Она классная. Моя сестра классная за Настю. Спать, это ну вот и мой дом, то бунин, то мой друзья, вот он. специально так сделал, чтобы никто не стали легко спать, надо их приватить. вот такой дом мне нравится балконик, надо. И чтобы никто до меня до дома не прокрадался. Ну да, двери все закрываются, хочу, никто не прокрадался. Все хорошо. Мне надо, так Это мне нравится думаю. В общем, класс. У меня скоро будет версия Minecraft Drag Dragon X. Dragon X это дуже крутая версия потом, и я хочу сказать если это админы дивляться сервера сервера ну я потом скажу в другой чем в, в той серии э, я хочу ну, потом скажу, у меня просто там забанили, а мне этот сервер нравится. Mm. и цей сервер охренеть и Мне но не все серверы нравятся. Так класс. Мне обычно без... там сервер, короче, люб... рубаешь дерево и воно все пары. Один классный снизу сразу, сразу дается, сейчас пока спал. Добро пожаловать на так и Дриво, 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 все Mm. И кстати, если называется как ты на сервер, тут, короче, надо писать там регистр, вы побачите ваш пароль, как я зарегистрировалась, а потом сарами логин и пароль ваш. Mm -hmm. Это так, всегда дивитесь это видео. Оно, нам, оно вам приводится на сервер. Так. Блин, я вспоминаю, что. Листок. О. Короче, я буду всегда диктовать, чтобы блин, админы с сервером и 94, 158, 148, 42, 2 э, две крапочки там, 2, 5, 5, 6, 5. Пожалуйста, mm. это я, короче, бух, назову блок 40, я был в блок 40. И, пожалуйста, разбаньте меня. Я просто там еще правила не догадался, а там мой друг Денис. Разбаньте меня, пожалуйста. Я за вас теперь за на суде и всяко роблю. Вин у вас классный и за цей тоже голосую. И, короче, пожалуйста, разбаньте меня, я хочу с другом Денисом гулять. И сильно хочу. То коли мій друг з'явиться, де це саня. Дивіться. Сади, ч немає, він що двойку отримав в школі. Це, короче, коли... коли... ви мене розбойня, то, пожалуйста, розбаньте, то я тоді буду знімати з Денисом відео, коли в мене оскай появи там. І тоді не будемо... говорить там, что захотим работать снимать видео вам, истории всяким, -ка -ка -ка. Надеюсь, вам будет нравиться. Но ну, самое это, чтобы меня отбанили. Я очень хочу, чтобы меня отбанили. На, э, на сервере IP94-158-148-42-25. И 6. Еще раз повторю, мне не симулируется, будь не, лебудини, свинь, не друг другие у вас сервер. Я думаю, что я нарушил там правила, Меня назабанили за то, что, например, як-то же называется, блин, за то, что я ось так грубый, да Вот например, написал я какое слово, две. Римбе. Ось так, а потім де? Ось так робиш. Ось так, бачите? Я просто нажимаю там на який хочеш ці. То оце, мабуть, я так робив, то й мене забанили. Ну чого мене забанили? Ну, пожалуйста, отбанте. Я вас все запрошую. А то який смисл голосувати? хватает сервер, если э, я не могу у него гулять. За это я проголосовал, потому что мне эта ловушка понравилась, прикольно. Да, она и правда прикольна, если за это, короче, на песок душ. Ну, эта ловушка всем дает. Просто тупо, что захочешь построить песок душ и все. Ты не выйдешь, потому что там очень мало шарина, не можешь стрелять и выйти. Я короче не классно там. Блин, пищить спаун, что и ловушки вроде то Аркан тому на пожалуйста. Я сейчас... Эй, фува башня! Моя любимая. И на том сервере даже скины можно менять, Это классно. Mm -hmm. А че сервер у нас ип? IP... Блин, чуть не помню? Это даже не записано. Я только скачал. IP. Короче, вконтакте я там есть. М -м, задавайте в комментарии там, что вам непонятно. Я как-то и задавайте, я вам скажу, что там казалось? Скажи я вам сами. Ничего там трудного не Расскажу я вам что, А когда у меня драгонец появится, то Хамаза, мой друг, создаст сервер М -м -м. и будет админом. Он меня не надо админом. И что Короче.